учитель сертификатом Шостаковска Ксения. Шостаковска Виталий, Шостаковска умничка. Вот, работа всю. Я улюблена Кыся. И вы, наверное, все видели такую работу. А кто забыл, можете спуститься или полюбоваться. Спасибо. Да? Лучший рисунок во взрослой группе да. предоставляется Матиенко Марии. Да, я с удовольствием хочу преподнести сертификат Руновой Софии. Мы работаем по красивом. хочу рассказать очень интересный эпизод. Вчера мне звонит женщина и говорит, я бы хотела у вас в выставке купить работу. Я говорю, чью? Она говорит, там написано София, нарисована девочка и держит кошку. Это как раз София Трунова. Сегодня мы с ней ведем переговоры. Мне очень было интересно смотреть, как других детей награждают. Я даже немножко ждала, что я бы стала победителем. И когда уже Маша объявляла победителей своей группы и назвала им мое имя, я очень обрадовалась и была счастлива. Я э, придумывала, сначала хотела рисовать зайчиком и работать, а потом э, мне подсказали, можно сделать лучше с кошечкой, и девочку сама придумала. На не беда выкрыта. Александра. Санина Мария, Ещенко Мыкола. Сывает Мария. Дякуем за И Егоров, Егор. Егор Егор. Егор. Це все твоє чудове. Шевченко Оля. Пащенко Аліса. Плащенко, Плащенко, Аліса. Плащенко, Плащенко, Плащенко Софія. А теперь давайте посмотрим, как все начиналось. Результат-то мы видим сейчас на втором этаже. А с чего все начиналось? Пожалуйста. Закончилось наше мероприятие просмотром мультфильмов от Олега Кудана. Это съемка, как вы видите, процесс очень длительный, как вот. Но я чувствую, что у вас нарастает нетерпение, поэтому я, может быть, сразу вам покажу, что уже получилось. Здесь, конечно, будет всего лишь каких-то полшага, но, может быть, они уже будут работать. Сейчас увидите. Конечно, если этот шаг доснять дальше, то он будет уже более полный. Называется дождь. Да? Да. Я могу по ходу комментировать, что это обыкновенные мочалки для моего Это все снималось на столе, просто застеленном серой траве.